Ребята, у меня внезапно на том видео запись выключилась, поэтому это будет, ну, типа вторая часть того видео, поэтому не буду здороваться, просто выполним то, что надо было выполнить, а именно 3 победы. Сейчас быстренько выполним и на этом закончим серию. Ту катку, которая началась, я ее просрал. Там даже ничего интересного не было, нас с самого начала слили. Тага молодец, кстати. Если она сейчас сдохнет, она не молодец. Давай, Тага, тащи. 3 секунды осталось. 2-1. Я вступила в игру. Тут. Так, отходим. Тихо. Столкновение, все. Осталось 2 победы. Вот, нашел. Но у меня не было шансов, а вот у Таги шансы есть. Вот и все. Но осталось еще 2 победы. Сейчас доиграю и налью, хорошо? Тихо. Тут. Так. Надо действовать очень быстро. Ну нафиг. Просрали. Ладно, еще разок. Пошли. И... Ну-ка, салфетки быстро. Так, не. Нет. Проще просто спрятаться и все. Так, против Джеки у меня шансов нету. Самый выгодный вариант — сидеть в кустах, как крыса. Ну ладно. Тихо. На всякий случай, если засада будет. Осталось убить 2 команды. Тихо. Минус Пайпер. Вот 3 банки уже есть. Ага. А, не, мы не возьмем топ-1. А хотя нет, возьмем. Вот так-то. Осталась последняя победа и все. Пять, 4, 3, 2, 1, поехали.
Вот так-то. 3 банки в центре. Только жалко, что мы их не возьмем. Уходим. Я даже это отходить не буду. Просто стырю банки. Потому что Мортис это мой самый любимый боец после Эдгара. Тихо. Главное сейчас не просрать. На 8 банках. Иди в баню. Вот так-то. Команду слил за 5 сек. Вот так-то. Ну что, Гриф? Последнее слово. Пока. Тихо, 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 тихо. Да блин, так нечестно. Ну сейчас-то у меня появится. Тихо. Блин, эта команда меня уже бесит. Пора завязывать с этим, вот и все. Ну вот все, квест выполнили. Ну вот и все, мы все квесты выполнили. Да, я еще планировал в эту в лигу сыграть. Но я что-то... Блин. Я что-то уже не хочу. Ну, значит, ставьте лайки. Всем, ну, подписывайтесь. Всем до встречи в следующих сериях. Всем пока.